Всем привет! Вот перед вами стойка от Renault Megane 2. И сейчас я продемонстрирую, что с ней случилось. То есть шатаю ее за шток. И слышно, как она стучит. Несколько раз ездил на диагностику подвески. Вся подвеска оказалась в идеале. И, грубо говоря, методом исключения со знакомым механиком пришли к выводу, что это стойка. Поменяли. И все, проблем нет. Шток тоже очень резко выстреливает. То есть очень резко. Никакой плавности в работе уже нет. Ну и, собственно, вот этот вот стук просто ужасен. Взамен поставил вот такие стойки. Каяба XLG. И теперь радуюсь.